Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Андрей, приветствую вас на проекте Печи Горбунова. Сегодня 18 марта 2018 года, и пока простые смертные выбирают президента, выбирают будущее своей страны, мы сегодня установили печь сербского производства Team System, модель Ладерата, в брусовом доме на базе дымоходов Теплов и Сухов. Дымоход у нас идет по улице, печку мы затопили. Сейчас в доме уже комфортная температура. Хотелось бы рассказать немножко про этот отопительный прибор. Его плюсы в том, что он очень быстро нагнетает температуру. Это каминофен, то есть тепло у нас в помещении нагнетается не за счет инфракрасного тепла, а за счет того, что холодный воздух проходит вдоль печки и выдувается через отверстие уже горячий. Ну, это называется конвекционного типа. Да, ребятами проведена профессиональная работа по установке печи. Работы выполнены в течение 4 часов. Полностью от монтажа печи до выпуска газохода. Да. Результат в комнате 18 квадратных метров за 15 минут. Это температура плюс 15 градусов. От начальной температуры минус 4. То есть результат налицо. Ну, печкой доволен, работой ребят доволен. Спасибо большое. Спасибо. Ваши теплые слова лучшее, что может быть для нас. Спасибо. Ставьте лайки, обращайтесь к нам, звоните, если будут какие-то вопросы. Мы с радостью приедем к вам и установим вам такой, ну, либо любой другой отопительный прибор. Звоните, пишите, ждем вас.